Алиса, стоп. Здравствуйте, мои дорогие зрители и слушатели. Надеюсь, вы меня видите и слышите. Дайте я проверю. Вот так будет получше, да? Я думаю, со звуком. Раз, два, три. Проверяем качество. Дайте мне какой-нибудь сигнал, что мы с вами на связи. Мы и в YouTube, и в ВК. И в запрещенном режиме, и в разрешенном. Оба режима. Хорошо. Итак, как обычно, мы общаемся с вами по пятницам. Вы задаете вопросы теперь уже в текстовом режиме заранее, а я отвечаю в прямом эфире после ознакомления с вашими вопросами и выбора самых актуальных, самых лучших, тех, на которые больше всего читателей Телеграма поставили свои лайки. Но сначала для разогреву вопрос от зрителя YouTube, который звучит следующим образом. Ответьте, пожалуйста, на мой вопрос, пишет нам зритель. Как так получилось, что вы, это он ко мне обращается, ничего не смогли добиться в программировании, двоеточие, ни одного решения не придумали, ни одной библиотеки не написали, ничего не добились в лаборатории в вашей, но считаете, что имеете право с таким умным видом кого-то поучать. И дальше комментарий. Вы даже теорию не доучили о своем же ООП. Не знаете, что такое инкапсуляция, например. Ну, знаете, такой анекдот был старый, как в ресторане приходит официант, приносит счет, а посетитель показывает счет и говорит, как так получилось? Борщ рубль, котлета 2 рубля, а вместе 5 рублей. Официант говорит, ну, значит, не получилось. Вот так вот и здесь. Вы спрашиваете, как так получилось? Вот не получилось. Видите, вы меня раскусили, вы увидели, что я действительно не так уж достоин с умным видом рассказывать и кого-то поучать. Это такой мой шутливый ответ. А если серьезно, то у меня, в общем-то, есть какие-то библиотеки, я что-то написал и какие-то решения придумал. Тут вы не совсем объективны в своей претензии. А вот насчет того, что понимаю ли я, что такое инкапсуляция, то здесь я бы поспорил. В том смысле, понимаете ли вы это правильно, понимают ли ее правильно авторы литературы об объектно-ориентированном программировании, и правильно ли понимают ее программисты, которые инкапсуляцией пользуются. Думаю, что таких не написал. Так, ну и теперь вопрос уже от читателей телеграм-канала. Звучит так. Какие вы советы бы дали человеку, который закончил университет и хотел бы пойти в научную сферу? Стоит ли поступать в магистратуру или пытаться публиковаться самостоятельно в научных журналах? Я был на прошлых выходных на конференции в Екатеринбурге. И там у меня был доклад, на котором делал попытку студентов, ну и не только студентов, вдохновить на научную работу. И пытался опираться на факты и на исследования, показывающие, что тот, у кого есть научная степень, и тот, у кого есть публикации, тот зарабатывает денег больше, чем его коллега, у которого таких публикаций нет. И действительно, исследование подтверждает, что так это и есть. Вы будете богаче на всем жизненном промежутке, если у вас будет научный капитал и научные достижения. Однако ко мне потом после доклада подошли ребята и стали задавать вопросы, насколько релевантны исследования, проведенные американскими учеными,
к нашей реальности. Будет ли в наших условиях так коррелировать доход с научными разработками, с научными публикациями? Я им сказал, что думаю, что нет, не будет. Думаю, что то, что мы имеем на местном рынке, сильно отличается от того, что происходит в США или в Европе. Действительно, будучи здесь кандидатом наук или доктором наук, вам это так уж сильно не поможет стать миллионером, стать богатым человеком. Однако вы не знаете, что будет через 20 лет, что будет через 40 лет в России или с вами лично. Когда я пытался стать кандидатом наук и учился в аспирантуре, это были 90-е годы. В те времена это было совершенно странным занятием. Это выглядело как шаг назад. Вот родители или их предки, их коллеги, все предыдущее поколение, которое шло до меня, оно считало научную деятельность это занятием элиты. Но произошла перестройка, произошли 90-е годы, произошло переосмысление, переворот рынка, и оказалось, что то, чем они занимались, не имеет смысла больше. Нужно продавать подержанные автомобили, нужно торговать зерном, нужно менять валюту возле ЦУМа. Вот эта деятельность, она явно приносит больше результата, чем написание научных статей. И это стало всем очевидно, всему обществу. Все, кто раньше были учеными, они быстро переквалифицировались в продавцов сникерсов в ларьках. И чем быстрее переквалифицировался, тем у тебя жизнь становилась лучше. А я пошел в аспирантуру. Но потом я ее бросил, эту аспирантуру, потому что посмотрел на то, что происходит вокруг, и подумал для себя, действительно, ну что я делаю шаг назад, зачем я занимаюсь тем, что уже устарело, тем, что в прошлом осталось. Это была моя ошибка. Но заплатил за эту ошибку я через 20, через 30 лет, вот сейчас. Вы сделаете то же самое. Вы не знаете, где вы окажетесь, вы не знаете, что будет в России через 30 лет. Возможно, Россия будет похожа на Америку через 30 лет, а то и обгонит ее. А вы в этот момент будете с капиталом, который у вас никогда не забрать. У вас никто не отнимет за всю вашу жизнь последующую ни ваши публикации, ни вашу научную степень. Если вы сейчас ее получите, то вы будете с этим багажом, с этими регалиями двигаться вперед до самой старости. Вам будет 60 лет. Вы тоже будете думать, как заработать деньги. Вы тоже будете думать, кто вы есть и как вас оценивают. Вот вам сейчас 20, и вы задаете вопрос, куда вам пойти. А вам будет 60, пройдет 40 лет. Подумайте о том, что будет тогда. У меня как-то была такая история. Я где-то рассказывал, могу повторить. Это были 90-е годы, и вот я пытался тогда научные статьи писать, это было смешно для окружающих, но тем не менее. И как-то ехал на машине по трассе, и меня остановил мент. И у меня было в портфеле какие-то документы, а в те времена людей просто обыскивали. Ну, сейчас тоже это происходит, но тогда это было вполне бесцеремонно. В общем, он достал все мои вещи из портфеля, все вытряхнул к себе. Мы пошли к нему в эту будку, где он сидит. И этот гаишник вытряхнул все на стол, и в том числе мою распечатанную статью, которую я на конференцию отправлял, там ее вычитывал. В общем, она была у меня в распечатанном виде. Он ее тоже на стол выложил, проверил какие-то мои вещи, а потом смотрит на нее и спрашивает, а это что? Я говорю, статья. А он отвечает, за что? В его понимании, ну вы понимаете, да, юмор ситуации. Вот такое было окружение вокруг меня. И заниматься в тот момент диссертацией, ну это было просто смешно. Сейчас не так. Сейчас все-таки вы не будете белой вороной, занимаясь наукой. Так занимайтесь, потратьте на это свою молодость, пока у вас есть возможность. Потом, когда вам будет 40, вы скажете спасибо себе за то, что вы это сделали. Дальше. Как выглядит ваш локальный сетап для разработки? Java и Ruby локально используете или через Docker? Я стараюсь Docker не использовать. Я не могу объяснить, почему я так делаю, но, видимо, кажется мне, что он как будто бы замедляет работу. Но это не так. Он ничего не замедляет, он только делает комфортнее. Но я стараюсь все устанавливать себе локально и работать с локальными инструментами. И компиляторами локальными, и всякими чекерами, и всем остальным.
Дальше. Стоит ли делиться инструментами и практиками с командой, повышая общий уровень, но теряя личное преимущество? Мы обсуждали этот вопрос несколько эфиров назад, но раз вы задаете снова и за него много проголосовало, я повторюсь. Зависит от того, как вы относитесь к команде, чем вы ее для себя считаете. Если это территория, на которой вы просто зарабатываете деньги, и вам не близка стратегия и не близка философия команды, то, конечно, скрывайте инструменты, потому что вы таким образом себе преимущество получаете перед остальными. Вы быстрее разрабатываете, у вас лучше получается, вы больше имеете контроль над качеством, над скоростью. Но если же это ваша команда, и вы даже соучредитель, например, или вам хочется в этой команде работать много лет, то, конечно, инструменты делайте открытыми и отдавайте другим разработчикам. Мне кажется, какие-то очевидные вещи. Я говорю, я не понимаю, почему за этот вопрос так много голосов было отдано, но даю на него ответ. Дальше. У кого вы перенимаете опыт? У меня спрашивают. Кто является для вас примером и каким человеком вы стремитесь стать? Я вам скажу откровенно, что я довольно давно разочаровался в идеалах, разочаровался в личностях, на которые можно было бы ориентироваться. И сначала это произошло неосознанно, сначала я увидел, что разочарование пришло, а потом я понял, что это хорошо, что не должно быть очарования, не должно быть идеализации личности, должна быть идеализация или должно быть подражание поступкам человека, но не человеку. Люди все примерно среднего качества, все примерно плохие и хорошие одновременно. И идеализация личности только уводит вас в сторону от истины, от действительно того, чему стоит подражать. Так что вопрос, я бы его отклонил и попросил бы переформулировать, на какие поступки я ориентируюсь, на какие события, на какие, может быть, взгляды, на какую философию. Тогда это будет интересно, на это можно ответить. А сказать, что мне, например, нравится, я не знаю, Линус Торвальдс, да, я говорил несколько раз, считаю его таким ценным программистом в мире программирования. Или Дональд Кнут, который LaTeX создал, систему верстки. Да, наверное, но если поговорить с этими людьми, лично встретиться, то вы поймете, что это просто люди, у них есть масса недостатков, и, возможно, они, может быть, неприятные в общении, может быть, неприятные в личной жизни, может быть, я их не знаю и с ними не общался. Так что я бы посоветовал вам не идеализировать, даже наоборот, демистифицировать персоналии вас окружающие, и особенно те, до которых вы не можете дотянуться. И не можете потрогать их и понять, кто они такие. Так, теперь к серьезным вопросам. Звучит вопрос так. Что будет с IT-сектором России, если интернет переведут на белые списки? И вопрос сюда добавляем, что я думаю про цифровой ID и цифровой концлагерь, который нас ждет, по мнению автора вопроса. Будет ли этот концлагерь проблемой для развития общества, для развития науки, для развития искусства? И сюда же вопрос, когда переезд в Беларусь или еще куда позападнее? Вот такие все три вопроса, они об одном, о том, как нам жить в условиях совершенно такой непривычной и для многих дикой ситуации, которая сейчас сложилась с интернетом, особенно в Москве, особенно в центре Москвы, где я нахожусь большее время. Просто не работает интернет. Никакие даже в самом центре даже никакие белые списки, по-моему, не работают, если возле Кремля находиться. Просто нет связи цифровой. Немного отъехав, выехав, я так понимаю, за какой-то там первый купол, работают сайты типа Яндекса и Сбербанка, и где-то там далеко, может быть, не знаю, может быть, работает остальное, но не работает. Плохо отношусь. Во-первых, плохо отношусь к тому, что это происходит, это мешает работать, и если, конечно, будет ужесточаться, то нужно будет
что-то, какие-то решения искать, либо, да, перемещаться. Я думаю, что давайте развернем этот вопрос чуть более философски, потому что обсуждать, что это плохо, нет смысла. Да, это плохо. Вы это понимаете, я это понимаю, все это понимают. Я даже думаю, что люди, работающие внутри мессенджера Макс, прекрасно понимают, что ситуация некомфортная, для них в том числе. Они тоже не только мессенджером Макс пользуются. У них тоже есть Telegram, у них тоже есть остальные сайты, которые им нужны. У них те же проблемы. То есть все понимают. Но вот я сейчас читаю по вашей же наводке Солженицына. Вы меня как-то спрашивали, как я к нему отношусь, и я решил перечитать, потому что я помню, я ляпнул тогда, что мне не нравится, и что-то такое сказал, но решил с предметом ознакомиться. «Архипелаг ГУЛАГ» решил прочитать заново. Когда-то в молодости читаю заново. Вот он, уже половину книги я прочитал, он рассказывает о том, как тяжело людям, попавшим в ситуацию, в которую они попали. Внезапно человек попадает в арест, попадает в тюрьму, попадает потом в зону, попадает в лагерь и живет в ужасных условиях. Еда отвратительная, условия труда отвратительные, смертность высокая, все ужасно. И он рассказывает последовательно о том, как плохо, как ужасно. Я вам тогда сказал, что если сравнить эту книгу с книгой Вадима Туманова, то тот попал туда же. Они примерно были в одном месте и примерно в одно и то же время. Но в книге у Туманова по-другому описывается ситуация. Он по-другому зрителю, он о другом предлагает зрителю подумать. У этого товарища, и вот вы мне советуете Шаламова, то же самое. Шаламов еще хуже, чем Солженицын. У этих товарищей постоянно одно нытье. Плохо жить, плохо нас кормят, плохо мы спим, плохо нам работать, им всем плохо. Почему вы думаете, что вам должно быть хорошо? Вот ты, дорогой зритель, который спрашиваешь, где мой интернет? Где свобода моего интернета? Почему у меня нет свободы публикации, в интернете? Почему я не могу свободно зайти на любой сайт и там все прочитать? Кто тебе сказал, что тебе должны эту свободу давать? Почему ты думаешь, что жизнь твоя должна быть комфортной? Это как вот эти пенсионеры, сидящие в доме престарелых, и он ложкой стучит и говорит, почему сегодня на обед нет котлеты, а вчера была котлета. Хочу котлету. Котлеты нет, а когда будет котлета, он спрашивает. И ему эти медсестры, да заткнись уже, ешь кашу, которую тебе дали. С чего ты решил, что тебе должны дать котлету? Просто потому, что ты сидишь здесь за столом, и мы тебе вчера ее давали? Да, у тебя вчера был интернет, да, у тебя вчера была спокойная жизнь, сегодня тебя арестовали, твоя жизнь поменялась. Почему тебе кто-то должен гарантировать предыдущие условия, которые у тебя были год назад? Чего ноешь-то? Да, поменялась ситуация, борись с ней. Ты готов с ней бороться? Вот, дорогой читатель, который возмущен этим концлагерем и так далее. Выходи, не знаю, и борись. Делай что-то. Не можешь бороться, подстраивайся под ситуацию. Я вам уже говорил, реакция на действия начальства, а начальство нам закрывает интернет. Есть только два пути. Первый – это вы активно боретесь, тогда вы становитесь в оппозицию к начальству. Тогда будьте готовы. Вот вам лагерь, вот вам тюрьма, вот вам и все остальное. Боритесь, становитесь борцами с режимом и добивайтесь свободы. Добивайтесь ее. Воюйте за эту котлету. Либо второй вариант – подстраивайтесь. Молча, окей, отключили интернет, окей, будем включать VPN, будем настраиваться, будем искать пути, будем переезжать в Беларусь, будем как-то, не злить начальство, не входить с ним в прямой конфликт, а как-то лавировать. Вот вся история. То есть нытье, которое распространяется повсеместно, оно не конструктивное, с одной стороны, оно выдает тех авторов, от которых оно происходит, показывает их не с лучшей стороны. Не с той стороны, что они из какой-то оппозиции, они либералы, и мы их за это ненавидим. Ни в коем случае. Мне тоже близка их позиция. Я тоже не хочу жить, когда я не могу зайти на GitHub. А я не могу на него зайти, потому что он заблокирован. Он не в белом списке.
Да, мне плохо. Но те, которые ноют на эту тему и просто ноют, не делая ничего. Ну, и вы скажете, да, то, что он пишет, это он это и делает. Да? Это его вот борьба с словом. Да? Он книгу пишет о цифровом рабстве. И этим он... Ну, тогда пишите уж тогда труд какой-то политический. Создавайте свою партию, создавайте движение. Вот вы мне пишете конформизм. Да, именно конформизм. Вам нужно исповедовать конформизм. Конформизм выгодный для вашего дела. У вас есть какое-то дело в вашей жизни, вы им занимаетесь. Начальство вам мешает постоянно. То котлету заберет, то в тюрьму посадит, то интернет отключит. Да, оно это имеет силы делать, потому что оно сильнее вас. И вас оно хочет съесть. Это его функция. И вы... Странно, что вы этого не понимаете, если вы этого не понимаете. Но у вас есть свое дело. И вы с начальством должны быть в каком-то режиме сосуществования. Как и в офисе. У вас есть начальник, который вас эксплуатирует. Ему нужно, чтобы вы работали на создание его карьеры. Он хочет, чтобы вы создали ему карьеру. Давай работай, он вам говорит. Придумывает всякие мотивационные истории, пытается вас как-то закабалить и заинтересовать. А вы должны увиливать, уворачиваться. У вас есть свое дело. Вы должны за свое дело бороться, а не на этого начальника работать. Так же и с этим интернетом. Ну и теперь последнее. Как я думаю, будет? Вот мой прогноз по поводу цифрового рабства и вашего этого цифрового концлагеря, да, как вы говорите. Вот смотрите. Большинство активностей, которые ведутся в стране, причем в любой стране, то ли это Россия, то ли это Америка, ну не большинство, но очень многие, подлежат лицензированию. Например, вы хотите лечить детей от скарлатины и простуды. Вам нужна лицензия. Более того, вам нужно еще образование, потом какие-то сертификации и лицензия. Вы хотите, допустим, открыть радиостанцию и вещать мелодии народов, населяющих вашу страну. Пожалуйста, вы должны получить лицензию. Вы хотите издавать печатные издания. Вы должны получить лицензию. Да практически любую. Вы хотите ресторан открыть, вы должны лицензию получить. Вы хотите продавать алкоголь, лицензию. Государство лицензирует очень многие виды деятельности. Но создание веб-сайтов и публикация на них информации не лицензируется пока. То есть любой из нас, из вас может создать свой веб-сайт и на нем выложить любую информацию и рассказывать там какую угодно чушь, как ему в голову взбредет. Газету он не может издавать. Ему нужна лицензия. А интернет-сайт открыть может. Лицензия не нужна. Государство задается вопросом, а почему так? Почему бы нам не лицензировать этот же вид деятельности тоже? И начинать его будет лицензировать. Как будет работать? Будет большой белый список, так называемый. Это список сайтов, которые имеют право существовать. Она не может закрыть, государство, оно не может закрыть весь интернет вообще. Поэтому они закроют доступ к сайтам на этой территории. Они не могут закрыть, что происходит в Америке. Но здесь будет доступ только к тем сайтам, которые получили лицензию. Я, например, как блогер, у меня тоже есть свой блог. Я пойду в какой-нибудь Роскомнадзор, я думаю, через некоторое время, может быть, месяцы, может быть, через годы. Туда нужно будет прийти, написать заявление, заполнить форму, заплатить какую-то сумму, я думаю, она будет небольшая, там пару тысяч рублей в год, например. И мне разрешат иметь свой веб-сайт. И мой веб-сайт будет попадать в белый список, и вы сможете на него заходить. Закончится год, закончится действие моей лицензии, и веб-сайт из белого списка исчезает. Получится, что весь интернет, который доступен российскому пользователю, он будет весь лицензирован. То есть время свободного интернета закончилось. И не нужно спрашивать, где моя котлета. Да, она была у вас вчера. Вчера вам давали котлеты, у вас был бесплатный интернет. Он закончился. Все, время прошло. Хотите построить другой интернет? Стройте. Входите в конфликт с государством, прокладывайте свои каналы связи, оптоволокно, через дом, от дома к дому. Пожалуйста, возмущайтесь и боритесь. Либо понимаете, что ситуация поменялась, теперь будем лицензировать. Вот и все. И точно так же будут иностранные компании, какой-нибудь GitHub. GitHub захочет, чтобы на территории России программисты могли к нему заходить. Он заполнит форму в Роскомнадзоре, как иностранное предприятие, заплатит какую-то лицензию, пошлину, и Роскомнадзор разблокирует github.com, если GitHub это нужно будет. Вот что-то такое, я думаю, нас ждет. Да, называйте это цифровым концлагерем или IT-рабством. Ну, вот так будет.
И то же самое будет с мессенджерами. Вы хотите иметь канал в Телеграме или канал в Максе, ну заплатите там 500 рублей в год и имейте свой канал, пожалуйста. Но мы должны знать, мы это государство, должны знать, что вы делаете. Хорошо это или плохо мы сейчас не обсуждаем. Я считаю, что это для меня это неудобно, некомфортно. Я тоже хочу есть котлету каждый день, как мне давали раньше. Но теперь у меня котлеты не будет каждый день. Я помню, не знаю, там 2016 год, когда интернет работал везде, я мог сесть в самолет в Москве и попасть в Милан через 2 часа, заплатив за это $150. Были такие времена. Но они закончились. Что делать? Как у Солженицына. Да, он когда-то был на свободе, а потом раз, и он уже в лагере. Ну так подстройся под эту ситуацию. И из этой ситуации действуй конструктивно. Не ной о том, как тебе плохо, а выстраивай жизнь по-новому. Ищи новых друзей, ищи новые возможности, ищи новую судьбу для себя, новое дело, новые горизонты и новые возможности. Так, следующий вопрос. Если искусственный интеллект действительно приведет к тому, что код пишут агенты, а не люди, что станет новой мерой профессионализма разработчика? И как в этом мире, в новом наступающем мире, отличить сильного инженера от слабого? И если завтра ИИ научится писать код лучше большинства инженеров, что станет новым хард-скиллом, который нельзя делегировать машине? Длинный вопрос, но он интересный, потому как меня он тоже беспокоит. Что такого во мне останется, я на себя примеряю, что такого во мне останется или уже осталось, чего не умеет делать Клод-код, с которым я просто не могу расстаться. Я вот летел в самолете в Екатеринбург пару дней назад, и обычно я в самолете что-нибудь делаю на компьютере. Мне нравилось летать, потому что за эти 2-3 часа, пока ты в небе, тебя никто не отвлекает, связи нет, и ты можешь поработать. Можешь либо покодить, либо можешь написать какой-нибудь блокпост или раздел в книгу, сделать что-то электронное. И вот я открываю компьютер в самолете и понимаю, что я не могу ничего сделать. У меня нет Клод-кода. Я не могу ни покодить, я не могу даже блокпост написать не могу, потому что я хоть и пишу все руками, хоть и программирую руками много, но уже невозможно это делать без Клод-кода. Вот такая модификация произошла за последние несколько практически месяцев. Я более интенсивно его стал использовать, и он стал лучше работать. Если он работал год назад еще так кое-как, он много ошибался, и на него так нельзя было опираться во всех задачах, то сейчас он делает для меня все. Так вот, возвращаясь к вашему вопросу, что же тогда я, да, в этой паре, я и машина при создании электронных продуктов, что такое моя часть? Говорил я вам уже в прошлый раз, что эта машинка, она энергичная, быстрая, умная, значительно более эрудированная и значительно более быстро схватывающая, быстро обучаемая, чем я, чем любой человек. А через несколько лет разрыв будет колоссальный, просто несокращаемый никаким образом. Эта машина будет понимать любое программирование во много раз лучше, чем любой из вас, и я в том числе. Что же у нас останется? Да, кто мы? Ее нужно будет уметь пришпоривать, ее нужно будет уметь объезживать эту лошадь, быстро бегущую вперед. Мне нравится такая аллегория, такое сравнение с лошадью. Это быстрая лошадь, на которой нужно быть наездником. И она может убежать очень быстро не в ту сторону, совершенно не в ту сторону, куда вам бы хотелось. Вернуть ее назад иногда бывает сложно. И вот вовремя поймать тот момент, когда она движется не в ту сторону, очень легко. Точнее, очень сложно вовремя поймать момент, и нужно держать руку на пульсе. Думаю, что хард-скиллом основным будет умение работать с чем-то типа Клод-кода. И на интервью у программистов будут спрашивать уже не алгоритмы, будут спрашивать не детали языка Java, не детали SDK, не техническую терминологию, а будут спрашивать: напиши промпт системный для Клод-кода так, чтобы он смог взять наш репозиторий и с ним сделать правильный рефакторинг.
Напиши правильные ограничения на английском языке для Claude-кода, чтобы он провел правильный дизайн мобильного приложения, редизайн его, и поменял нам layout, look and feel. Вот напишите такой промпт, чтобы машина зашла в репозиторий, разобралась в том, как устроено мобильное приложение, и сделала редизайн. Не нужно делать редизайн руками, но сделайте промпт. И многие люди не знают, как это сделать. Это непросто. Я вот занимаюсь этим ежедневно. Создаю эти промпты и рассказываю машине, и пишу для нее тексты. И понимаю, что уже недостаточно просто команды ей давать. Нужно написать правильный файл, в котором рассказать, какими принципами я руководствуюсь при дизайне репозитория. Куда смотреть, если что-то не нашел. На что обращать внимание. Какие книги прочитать. На какие принципы обратить внимание, а какие проигнорировать. Все это нужно правильно ему рассказать. То есть нужно научиться дрессировать лошадь. Нужно стать преподавателем, педагогом для электронного мозга. И вот эти знания и навыки педагога в вас и будут хардскиллами как программиста. И для этого вы должны знать еще больше, чем она, быть еще более... вы не сможете знать больше, чем она, вы не сможете быть более эрудированным, но вы должны быть более целеустремленным, более принципиальным, чем она. У нее нет ни совести, ни морали, ни каких внутренних ограничений. Она может накодить полную ерунду. И потом совершенно на голубом глазу сказать: да, вы правы, я ошиблась, будем кодить в обратную сторону. Вы должны ей добавить совести. Вы должны добавить, и будучи принципиальным в вопросах дизайна, вам нужно суметь свою принципиальность, во-первых, не растерять, а это значит в нужный момент остановиться и не нажать кнопку Enter, когда Claude-код вам предлагает: окей, делаем, и вы должны понять: стоп, это движение не туда, и я не допущу такое движение, потому что во мне есть внутри принципы, на которые я опираюсь. Так вот, эти принципы, которые у вас внутри, они и будут составлять вас как инженера. Вы должны знать, какой дизайн хороший и какой плохой. Вы должны знать, почему инкапсуляция, о которой мы вначале говорили, она работает так, а вот так она не работает. Вот это инкапсуляция, а это, по вашему мнению, не инкапсуляция. Вы должны эти принципы, как строгий преподаватель, как строгий учитель над искусственным интеллектом, в него уметь втолкнуть. Это будет вашим хардскиллом. Дальше. Не разочаровался ли в EOLang и вообще в концепции EO, Elegant Objects, в связи с ИИ? Да нет, наоборот. Это как раз продолжая предыдущий вопрос. У меня во всех моих системных промптах, которые я Claude-коду даю, одним из первых пунктов идет: опирайся на принципы, изложенные в книге Elegant Objects. И он прекрасно понимает, о чем идет речь. Он понимает, да, где-то он ее читал, не где-то, он наверняка знает где. Он ее читал, он понимает. И когда ему пишешь такой системный промпт, то он дизайн делает куда более мне понятным и приятным, чем без такого указания. То есть это о чем говорит? О том, что принципы заложены были, пускай нельзя сказать правильно, да, вы меня скажете, кому-то они не подходят, и эти принципы, они не абсолютны, но они были заложены. Это принципы, на которые можно опереться. Они сформулированы, что объект должен быть немутабельный, что инкапсуляция это то-то и это, что объекты не должны, методы не должны принимать null и не должны null возвращать. Базовые принципы Elegant Objects. Они постулированы, и на них можно опереться. Это же здорово. А при создании EOLang мы эти принципы еще и сделаем живыми. Это будет не просто книжный принцип, который можно трактовать так и сяк, а это будет язык, на котором видно и понятно, как принцип работает. Вот так должен объект выглядеть. Вот так должен быть дизайн веб-системы выглядеть в объектном понимании, в объектной парадигме. Это будет прекрасное подспорье для дрессировки искусственного интеллекта, для удержания его в узде. Так что никакого разочарования нет. Мне кажется, мы делаем очень полезное дело, которое ляжет в основу, на которое и через 5 лет, и через 10 лет модели будут опираться. Они же, вы понимаете, они учатся на том, что они видели. Для этого им нужно дать что-то, чтобы они увидели. И вот сейчас второй том я закончил уже писать, Angry Tests, книга о тестировании. Я ему в том числе в системном промпте пишу:
опирайся на принципы из книги Angry Tests. И он их тоже нашел. Я думаю, что он нашел их на GitHub, потому что есть репозиторий, где все принципы ключевые изложены просто в короткой форме, не такой, как в книге подробной, а в краткой. Но, видимо, ему достаточно, потому что он очень часто понимает, что я от него хочу. Вот у меня 2 строки в системном промпте звучат именно так. Опирайся на Elegant Objects и опирайся на Angry Tests. Ну, вполне польза, да, очевидно. Мы, создавая такие материалы, приносим будущим поколениям ощутимую пользу. Дальше. Так, ну тут вопрос вот такой, он похожий на предыдущий. Звучит он так. Ускорить работу сеньора искусственный интеллект может, а сделать из джуна сеньора через вайп-кодинг возможно ли? Я вам тут немножко философское отступление сделаю. Вы спрашиваете, можно ли сделать из джуна с помощью интеллекта этого искусственного, можно ли из него сделать порядочного человека? Нет. Думаю, что нет. Ответ отрицательный. Я думаю, что будущее нас ждет, как все человечество, не только кодеров, в виде разделения людей на 2 категории. В одной категории будут люди с образованием, базовым образованием, которые умеют читать, писать, считать, которые понимают, как работает арифметика, которые понимают, что такое тригонометрия, которые понимают, что такое таблица Менделеева. Их будет очень мало. А в другой категории будет большое количество людей, которые не имеют образования, но при этом вполне себе хорошо себя чувствуют. Это будут крепостные 21 века, которые были в 19 веке, не умели ни читать, ни писать, при этом замечательно пели частушки, при этом замечательно рожали детей, выращивали хлеб, разводили скотину, строили прекрасные дома, жили прекрасной жизнью, рожали, умирали и снова рождались. Их было очень много, все было хорошо. Потом произошло смешение, пришел 20 век, всех смешали, сказали, что образование должно быть у всех. И эти классы слились примерно в один. Сейчас как будто бы все более-менее образованы. Сейчас мы будем двигаться в обратную сторону. Мы будем расщеплять общество на 2 неравных класса. Почему? Потому что, с одной стороны, выжить можно, и очень неплохо выжить, не имея образования. То есть ребенку не объяснишь, зачем ему образование больше. А с другой стороны, получить образование будет все дороже и дороже. Потому что усадить ребенка за парту, которому 7 лет, и заставить его писать прописи сейчас, в 26 году, это крайне трудозатратная операция. Это очень осознанные родители могут пойти на такое действие. Они должны его буквально заставлять. Если через 10 лет, вернее, пройдите вперед на 10 лет, и подрастут те, кого не заставляли, и у них тоже родятся дети. И они уже совсем не будут понимать, зачем кого-то заставлять писать от руки, если все набирается на компьютере, и более того, и набирать-то ничего не нужно. Ты нажимаешь кнопку, проговариваешь, чего ты хочешь, DeepSeek тебе отвечает голосом все, что тебе нужно, и ты идешь дальше. Ты спрашиваешь 5 плюс 8, он тебе отвечает 13. Ты даже можешь не знать, как выглядит цифра 5 и цифра 8. Ты даже не понимаешь, что такое 13. Тебе нужно просто сделать эту операцию плюс. Ты даже можешь не понимать, что такое плюс. Тебе просто сказали в магазине, с вас 5 плюс 8. И ты ему проговорил, он озвучил, как Буратино в сказке. 3 золотых, 2 золотых. Он не понимает, что это. Но он прекрасную жизнь прожил, Буратино. Он справился как-то. Да, он не знал, как считать. Ну и ничего. Зато он был веселый парень, зато у него были друзья. Вот из этих людей, из этих буратин, будет состоять большинство населения в каждой стране. Речь идет не о России или не о конкретной стране. Весь мир будет состоять из буратин, которые прекрасные люди, умеют работать, умеют приносить пользу, но не умеют при этом ни читать, ни писать, не знают ничего, что мы сейчас знаем из курса начальной школы. И будет вторая категория, которая богаче значительно, и она сможет своих детей заставлять учиться. Так вот, богатство и успех в жизни будет определяться интеллектом.
Сейчас богатство, успех, он определяется многими категориями. Нужно иметь связи, нужно иметь способности, талант, нужно иметь правильную профессию и так далее. Через время просто наличие у вас базового образования, базовой эрудиции и просто наличие у вас интеллекта, который выращен школой, не знаю, там, первыми 6 классами, и будет определять вашу принадлежность к элите, к людям, которые управляют основными капиталами, основными ресурсами на планете. И попасть туда можно будет только через вот эту тяжелую школьную программу. То, что сейчас для нас кажется стандартной школьной программой, через 10 лет будет казаться каким-то уже перебором. Это слишком сложно. Это только какие-то особые дети должны идти в школу. Какие-то очень одаренные, которые прям с какими-то богатыми родителями, которые готовы их замкнуть в этом микросоциуме, оградить от остальных детей, которые буратины и которые не понимают совершенно ничего ни в арифметике, ни в тригонометрии, но живут другой жизнью. И нужно будет вам, если вы захотите, чтобы ваши дети принадлежали к элите, вам придется прикладывать большие усилия для их воспитания. Как вот когда-то давно, когда были крепостные, для того, чтобы воспитать ребенка в дворянской семье, это стоило дорого. Это сейчас дешево. Дети просто автоматически идут в школу. Вы для этого никаких усилий не прикладываете. Оно выросло, ему 7 лет, его автоматом забрали в школу. Вы даже остановить этот процесс не можете. Но 200 лет назад было не так. Если вы хотели, чтобы ваш ребенок умел говорить по-французски и умел читать и писать, то вам нужно было в это серьезно инвестировать. Вам нужны были для этого деньги. Такие деньги, которых не было у крестьянки, живущей вот через дорогу. Сейчас будет то же самое. Базовое образование станет недоступным для масс. И это не плохо и не хорошо, это просто нас ждет. Такая нас ждет реальность. И теперь возвращаемся к вопросу о том, можно ли сделать из junior девелопера, сделать senior девелопера. Нет, невозможно, потому что, с помощью вайп-кодинга, потому что вайп-кодинг – это движение в обратном направлении. То же самое, как для ребенка. Если у ребенка есть Алиса, с которой он разговаривает, то это то, что его притормаживает, делает из него такого ребенка Маугли, который живет в окружении электронных устройств, но не способен больше к самостоятельному мышлению. И также будет у нас у кодеров, тоже разделение будет. Будет основная масса кодеров, которые не понимают даже, что такое байт, бит, что такое булева алгебра. Это все непонятно, неинтересно, и это не нужно. Это совершенно не важно, если у тебя есть в руках курсор или клод-код, которому ты говоришь, делай мне приложение, которое играет в игру, и он тебе его делает. И это будет вполне себе программер. Их будет 95%, а 5% программистов будут те, которые потратили на свое обучение в десятки раз больше времени и денег, чем вот эта масса кодеров. И они будут как такая элита, которая куда более высокооплачиваемая, значительно более высокооплачиваемая, она в малом объеме, и попасть в нее будет не просто сложно, потому что это недоступно, это будет доступно, просто это будет дорого. Вам нужно будет проходить какие-то сложные, тяжелые, дорогие курсы. Вам нужно будет найти преподавателя, который тоже знает, как это работает. Вам нужно будет напрячься, и тогда вы станете элитой. То есть, резюмируя свою длинную речь, искусственный интеллект, не искусственный, просто ваш интеллект или ваша эрудиция даже, интеллект, эрудиция, они вместе будут идти и уже идут. Это и будет детерминантой успеха в жизни. Так что думайте о том, где вы и где ваши дети окажетесь через 10 лет. Так, дальше вопрос. Пишут мне, парень сделал за 10 миллиардов долларов на торговый бот на Клоде. Парень заработал 10 миллиардов долларов на торговом боте, который он написал с помощью Клода. И вопрос. Это фейк новости или реально что-то подобное возможно, и с помощью ИИ можно создавать что-то ценное, все меньше и меньше разбираясь в том, как работает софт. Я написал на блоге статью, может быть, кто-то из вас читал, называется Fast Software, где рассказал о том, как я вижу будущее программного обеспечения.
в двух словах скажу. Я думаю, что софт, мне кажется, я рассказывал это в прошлый раз, но все равно расскажу кратко. Софт будет дешевый в производстве и иметь куда меньший жизненный цикл. Сейчас для того, чтобы у вас был Photoshop, вам нужна фирма Adobe, которая 30 лет подряд создает Photoshop. 30 лет подряд, несколько тысяч программистов, десятки версий каждый год. В итоге вы приходите в магазин, платите $150, и вам дают Photoshop версии 28.8.13. И вы имеете, что имеете. У вас дорогой в руках софт, который написать один человек или группа людей, или даже большая группа людей не в состоянии за какой-либо реалистичный интервал времени. Почему? Потому что кодить было сложно вчера. Потому что нужно было быть умным. Всем нескольким тысячам программистов нужно было быть элитой. Нужно было быть умными и знать булевую алгебру. Эти времена прошли. Внезапно, резко, но они закончились. Сейчас новые времена. Сейчас создать новый Photoshop – это вопрос недели работы одному кодеру и вместе с ним Claude-коду. Примерно так. Я утрирую. Но это, может быть, не прямо сейчас, но через пару лет это именно будет выглядеть так. Создать новый Photoshop, который нужен конкретному заказчику, под его задачи, под его функционал, это будет плевое дело, это будет очень легко. Но он будет некачественный, он не будет такой, как настоящий Photoshop, он не будет такой прям продуманный, он не будет с таким количеством документации, он не будет с таким комьюнити вокруг продукта. Но он будет работать и делать нужную мне функцию. Допустим, мне нужно сейчас сделать в Photoshop, не знаю, взять картинку и в ней убрать белый фон, заменить его на красный. Мне для этого не нужен весь Photoshop. Мне для этого нужна программка, которая делает эту операцию и делает ее хорошо. Я такую программку могу заказать программисту, у которого есть в руках Claude-код. Причем это даже не программист, это вайп-кодер. И он мне эту программку сделает. И будет стоить она для меня $100. Я ею попользуюсь несколько месяцев. Задача моя уйдет, и я выброшу программку. И она мне больше не нужна. То же самое, как с рынком одежды. Когда-то мы носили одежду долго, и она передавалась из поколения в поколение. Пришли времена fast fashion. Вы идете в магазин, покупаете футболку Zara, поносили ее пару месяцев и выбросили. Вам ее не жалко, вы даже забыли, какая она была. Вы сейчас не вспомните, какая на вас была одежда 5 лет назад. Она вся ушла в мусорный ящик, и у вас нет никаких сожалений. То же самое произойдет с софтом. У вас будет софт, который вы не помните. Он будет приходить и уходить, приходить и уходить. И для этого нужно будет, конечно, огромное количество вайп-кодеров, которые умеют делать много софта на большой скорости. Ну и тут у вас вы спрашиваете, можно ли сделать торгового бота, который что-то зарабатывает? Возможно, да, вполне возможно. Так и будет. Не нужно будет больше сложные системы для того, чтобы быстро что-то заработать. Другое дело мое отношение к трейдингу и к этому всему. Ну, вы это знаете. Я вам рассказывал много раз, что я их, в общем-то, этих трейдеров от торговцев крэком на углу или там героином не сильно, я не вижу между ними разницы. То есть люди, которые занимаются трейдингом на Форексе или на криптовалютах, и люди, которые продают на углу кокаин, между ними нет никакой. И даже, наверное, хуже те, которые трейдингом занимаются. Это, наверное, еще больший вред наносят обществу, и их в первую очередь нужно в тюрьму посадить, а потом тех, которые с кокаином. Но это отдельный вопрос, отдельная история. Ну, по этой теме, наверное, все, да? Так, дальше. Тут пишут, с удовольствием бы посмотрел видео с трансляцией моего экрана, где я разрабатываю с помощью ИИ. Вот вы задаете этот вопрос, я думал о том же самом. Потому что это действительно было бы интересное видео. Потому что скорость моей разработки, она сейчас, в 10 раз выше, чем была раньше. Я беру блоки кода, в которых 1000 строк, и за несколько минут меняю дизайн, переношу классы, переставляю паттерны, добавляю тесты, удаляю тесты, создаю целые тестовые сетапы. Это очень интересно. Я, может быть, как-нибудь запишу что-нибудь такое. Только мне нужен материал какой-то софт, который... я вот что-нибудь выберу, к чему я в ближайшее время прикоснусь и постараюсь записать. Действительно, как приключенческий
Как вот эти записывают геймеры, да, которые ходят, стреляют, а потом все это на YouTube выкладывают и миллионы просмотров. Что-нибудь такое можно записать и такой лайв-кодинг. Дальше. Как менеджеры должны себя вести в компаниях, где работники работают по ТК, чтобы чего-то добиться с обоих сторон? С одной стороны заставить команду что-то делать, а с другой стороны самому себе обеспечить подъем по карьерной лестнице. Вопрос чем обусловлен? Тем, что я часто говорю о бессилии менеджеров современных в современных командах. Вы менеджеры, вы менеджеры, толком никаких решений принимать-то и не можете, и уже и не умеете. И менеджер средний – это существо некомпетентное и трусливое. Я вам много раз это говорил. У него забрали полномочия практически полностью. Вот вы сами отсылаете меня к ТК. У нас такой трудовой кодекс, что и у нас, и в Европе, например, да и во многих других странах, что трудно что-то сделать с сотрудником такое решительное. То есть трудно его наказать, трудно сделать ему больно. А значит, он вас не слушается, потому что если ему нигде не больно, то он очень быстро превращается в такую безвольную субстанцию, которая движется по инерции, а не по вашей воле. То есть наказание исключено. И поощрение тоже не в ваших руках. Вы не можете внезапно выдать премию, вы не можете даже руководить процессом выдачи премии очень часто. Вы можете какое-то слово сказать свое, что кто-то вам нравится больше. Но так сделать, чтобы у вас один программист получал в месяц 100 тысяч рублей, а другой миллион, вы не сможете. Ни в какой компании, ни в какой команде. Вот кто бы меня сейчас не слушал, никто мне не приведет пример, что у них такие случаи есть. Что у меня один программер получает 100, а второй, сидящий рядом с ним, получает миллион. Такого разбега вы не увидите. Почему? Потому что все будут против. Начиная от HR и заканчивая вашими боссами и владельцами денег. Все скажут, так быть не должно. Но при этом очень часто можно встретить в командах эффективности программистов, разнящиеся именно на такой коэффициент, 1 к 10. Один программист вообще никакой пользы не приносит, а другой приносит в 10 раз больше. Это совершенно нормальная ситуация, типичная. Почему так? Почему в деньгах мы не можем поощрять, а продуктивность требует этого, просится это поощрение? Потому что власти у вас нет, ни полномочий, ни ответственности. А раз у вас нет полномочий, то у вас нет и ответственности, у менеджеров. Это мы все разбирали очень много раз. Теперь вы спрашиваете, окей, как в этой ситуации все же что-то сделать? Сделать какое-то полезное что-то и как-то не просто просиживать штаны, будучи менеджером. Попытайтесь в рамках тех правил, которые вам диктуются сверху, попытайтесь в этих рамках найти способы для поощрения и для наказания. Вот это две вещи, которые вам нужно уметь делать как менеджеру. Это наказывать и поощрять. Ищите лазейки в ваших системах, которые на вас спускаются сверху. Вот это я бы такой совет дал. Спрашивайте, смотрите, какие правила в компании. Окей, что я могу сделать? Вам скажут, зарплату мы поднимаем раз в год. От 3% до 15%. Вот у нас такая вилка, мы поднимаем раз в год. В каждом, допустим, апреле происходит процесс поднятия зарплаты. Окей, послушайте, потом спросите, а можно на 20 поднять? Вам скажут, нет, нельзя, но если и вы такие запомните, окей, если что-то случится в январе, будут какие-то особые достижения у человека, то значит можно. Окей, запомните это себе и сделайте фиктивные достижения у этого человека. Впишите ему что-то, допишите, припишите тому, кого вы хотите поощрить. То есть опирайтесь ищите лазейки и на них стройте свою стратегию. Но цель главная – это наказать и поощрить. В эту сторону бейте. Это все, что вы должны делать как менеджер. Чем эффективнее вы это делаете, тем вы лучше как руководитель. Все остальное забудьте. Вот эти все разговоры, планирование, обсуждение, воодушевление, тимбилдинги – это все ни о чем. Это все для болтунов и для бездельников. Вам нужны две вещи, которые определяют хорошего менеджера. Может ли он
наказать и может ли он поощрить. Я когда-то рассказывал вам, есть китайский такой древний философ, Вэй Цзи, по-моему, я уже не помню даже, как его звали, но я помню у него такое изречение, которое мне очень врезалось в память. У него было сказано, что тот, кто может казнить 100 своих солдат, тот будет генералом. Кто может казнить 1000 своих солдат, тот может великим полководцем. А кто сможет казнить 100 тысяч солдат, своих, тот будет править миром. О чем это речь идет? Это не о кровожадности, не о жестокости, а о том, что он сможет так выстроить свою систему управления, что такое мощное наказание будет возможным. Можете ли вы, как менеджер, сегодня, даже не казнить, а уволить 100 человек? Не можете. Вот и не генерал вы. И не быть вам генералом. То есть вы должны себя так, свою систему менеджмента настраивать, чтобы у вас были все инструменты и все механизмы созданы для такого массового наказания, естественно, логичного. Не просто, потому что если вы будете просто казнить, то вас очень быстро остановят. Вы не продержитесь долго. Будет бунты, восстание, и, конечно, вы просто так вот волюнтаристски 100 тысяч человек никакой правитель не сможет казнить. 1-2, да, может быть, десяток, но 100 тысяч будут возмущения. Почему что происходит? И вот вы сможете построить так систему, что ни у кого не возникнет вопросов. Все будут понимать, почему идут массовые увольнения. Потому что плохо работали люди. И все согласны с этим. Все видят, что да, этого убирают, потому что он плохо работал. Мы знаем, о чем идет речь. Мы видим его показатели. Мы согласны. Мы бы его сами расстреляли. Думают его коллеги по взводу. Если военную аллегорию продолжать. И так каждого. То есть умение полководца убрать лишний элемент, убрать мусор из своего войска, пускай казнить или в вашем случае это уволить. Не принимайте это как призыв к жестокости, а это призыв к дисциплине, призыв к логичности управления. Надеюсь, я донес мысль. Так, дальше пошли философские вопросы, их всего несколько. Давайте я посмотрю в чате в YouTube, что у нас есть, может быть, что-то интересное. Как относитесь к понятиям Spec-Driven Development? Хорошо отношусь. И дальше вопрос. Объединение кодовых баз. Фронт, бэк, мобилы в один репозиторий. К этому категорически негативно отношусь. Репозиторий должен быть моностековым. Один язык программирования, один репозиторий. Как только появляется второй язык программирования, лучше выносить в отдельный репозиторий. Вот вам критерий репозиторности. Дальше технический вопрос. Работал ли я над проектом, который должен обрабатывать большое количество запросов в секунду? Какие подходы ты применял? Параллелизм, я так понимаю. Чего тут такого вы от меня уникального ждете? Такой вопрос для собеседования, да? Вот что бы я ответил на собеседовании? Я бы пытался, наверное, если общий вопрос, такой вам общий ответ, я бы пытался сделать так, чтобы были максимально нагружены все вычислительные ресурсы, все ядра, например, и при этом минимальное количество было локов и коллизий. Думал бы в эту сторону. Чтобы максимальное было... это же в этом, наверное, весь успех параллелизма и большого такого high-load процессинга. Чтобы все возможные ресурсы были догружены до 100%. И это главная беда high-load систем в том, что у них-то ресурсов много, но зачастую процессоры простаивают. Несколько ядер работает, а остальные 60 ядер, которые они купили, за которые заплатили, они стоят в подвешенном состоянии. Почему? Потому что локи держат их, потому что просто не распараллеливаются некоторые процессы. Вот я бы шел в сторону, тут это я ничего умного не говорю, здесь просто так все делают, насколько я понимаю. Так, как ты себя видишь через 2 года? Вижу себя вот с вами на связи, в этом же экране. Может быть, новый компьютер себе куплю, пока не знаю. Вот М5 выходит, но непонятно, переходить на него или нет. Пока ждем. Дальше мне пишут, вы часто пишете, что типичный Spring Stack в российском финтехе ведет к деградации. Что бы вы посоветовали попробовать из фреймворков на Java, но далекого от Spring концепций? У нас есть Takes фреймворк. Попробуйте его. Takes.org. Я дам ссылку под видео.
Он делает, в принципе, то же, что Spring. Ну, конечно, не в том объеме. Spring во много раз мощнее, много больше функционала. Но мне кажется, что ключевой функционал он реализует куда более элегантно, куда более тонко, куда более понятно. И поэтому заслуживает большего внимания от разработчиков. Почему в резюме умные люди почти никогда не пишут, какой процент прибыли они хотят получить из прибыли компании? Не пишут, какой они хотят получить процент прибыли. Ну, потому что они понимают, что им не дадут никакой процент прибыли. Зачем писать это? Они же пришли наниматься в рабовладение. Какой еще процент прибыли? Ну, дадут, хорошо. Не дадут, значит, не дадут. Так. Несите котлету, пишет. Ну вот, все мы хотим котлету. Так, тут дальше вы уже между собой разговариваете. Тут про детей спрашивают, откуда у меня информация про правописание. То есть вы считаете, что дети сами по себе будут интересоваться правописанием вне зависимости от того, что происходит вокруг? Нет, я думаю, что ребенок стремится к худшему, а не к лучшему. Ну, в большинстве своем. Мы же говорим о среднем человеке или о миллионах людей. Так вот, миллионы детей, они стремятся к деградации. Они в сторону Маугли двигаются. Им бы в идеале бы и не разговаривать, и не считать, и не писать, а просто мычать, драться и зубами рвать все съедобное. Вот это такая базовая программа. То, что у некоторых есть интерес к образованию, есть интерес к развитию, это результат работы над ними родителей, результат работы преподавателей. Если убрать школу, убрать воспитание в детском саду, убрать родительский надзор, то из большинства людей, из большинства детей вырастет черт знает что. Ну, я убежден в этом. У меня нет экспериментальных данных, конечно, вам подтвердить, но предполагаю, что это так. Ну, я могу на программистах сказать. Вот программист, если его не бить по рукам, если его не заставлять писать по-другому, если его не наказывать за то, как он плохо программирует, он будет писать все хуже, хуже и хуже. Он сам не будет развиваться. Ну, единицы будут, это, не знаю, 1% будет самостоятельно двигаться к солнцу и к счастью, и к свету. Вот таких людей, на них мы ставки не делаем. Они проживут и без нас. Они и без моего вот этого стрима разберутся, как им жить. Все у них будет хорошо. Но мы-то говорим о, так сказать, народе, IT-народе. Чем старше ты, тем старше футболка, которую ты носишь. Да. Так. Ну, теперь еще 3 вопроса у меня осталось. Вопрос первый звучит так. Правильно ли я понимаю, что ваша семья и родственники находятся в другой стране, и у вас нет возможности с ними встретиться? Испытываете ли вы грусть по этому поводу? И как с этим справляетесь? Да, действительно, у меня родственники в Украине, а я в России. И мы не можем встретиться уже, сами знаете, 3 с лишним года. Или сколько уже? Да, 4 уже года. Ну вот через интернет общаемся, которого становится все меньше и меньше. Испытываю ли я грусть? Я грусть по очень большому количеству вопросов и проблем испытываю. Но сделать с этим не могу ничего, поэтому... Ну, точнее, могу что-то сделать, но просто так испытывать грусть. Я как-то стараюсь себя приучать не испытывать грусть, если нет возможности изменить ситуацию. Как будто просто грусть, она, ну, такой Достоевщин, не знаю, как это правильно слово произнести, просто страдание ради страдания мне не кажется достойным занятием. Как будто это недостойное занятие. Так что, но грусть испытываю, да, и сделать с этим... Конечно, хотелось бы что-то сделать, но не могу. Дальше. Что думаете по поводу робота Optimus Илона Маска и в целом про гуманоидную робототехнику на горизонте 10 лет? Я вам уже рассказал, что будет с людьми
да, как мы разделимся на две категории, на элиту и на все остальное, вот это вот рабское и при этом очень счастливое большинство. Так вот, я думаю, что эти роботы, которых создает Илон Маск и все остальные, они, ну, это игрушки для элиты. А реальные роботы – это люди, которых все больше и больше будет безграмотных, которые будут выполнять ручную работу и будут мириться с этим. Как крепостные, даже крепостные были более счастливые, я так понимаю, в те времена, чем сейчас многие люди, рожденные на этот свет, без доступа к образованию, без доступа к интеллекту, без доступа к цивилизации. Это люди, которые вынуждены работать. Вынуждены. Это те же, которые сидели раньше в ГУЛАГе. Вот нам Солженицын рассказывает о том, что их там закрыли в ГУЛАГе, они работали. Вот то же самое сейчас, но без ГУЛАГа. Люди просто как роботы. Посмотрите на вас, окружающих людей. На таксистов, например, которые этот эконом-класс водят. Это же люди, которые в этих машинах, они... Ну, это биороботы. Сел в машину, он тебя провез, ты вышел, ты не знаешь ни как его звали, ни кто он, никуда он, ты с ним даже... Ты только «здравствуйте» ему сказал, и он тебе сказал «до свидания». Вот чем это отличается от Оптимуса? Зачем мне Оптимус за рулем? Мне прекрасно сидит там биоробот, который точно так же ведет, как Оптимус. Ну, посадят туда железного Оптимуса, который только дороже. Зачем? Этот живой, его кормишь там дошираком раз в день, и он тебя вводит это такси и даже не сопротивляется. Он думает, что так и нужно. Он так родился, он так вырос. Это его жизнь. Он ничего другого не предполагает. Как крепостной. А эти Оптимусы – это игра. Это они на них тестируют что-то, на них, ну, так, чтобы это вышло в масс-маркет. Они просто не выдержат конкуренции с живыми биороботами, с настоящими, которые сейчас на рынке уже. Просто зачем нам дорогие биороботы, если есть дешевые? Куда более дешевые. Так, ну и последний вопрос, как обычно, про любовь, про женщин. Без них мы не обходимся. Звучит он так. Отказался ли бы отказаться от продолжения рода, запятая, своих детей, запятая, и любимой женщины? Это первый вариант мне предлагается. И второй вариант. Отказаться от любимой работы, борьбы и финансовых целей. От чего бы я быстрее отказался? Ну, давайте начнем с первой части. Да? Тут продолжение рода, дети и любимая женщина. Продолжение рода, я не понимаю эту фразу, если честно. Я думаю, многие из вас понимают комичность этой формулировки, продолжение рода. Род – это обычно дворянский род. Это какой-то род, который имеет определенную длительность и который собирается продолжаться. У нас же давно нет никаких родов. У нас каждый сам по себе. И концепция продолжения рода, она не имеет практически никакого смысла в современном обществе. Просто потому что нет родов, короче, больше. Так что я думаю, что люди, которые придают большое значение своей активности, которую они называют продолжением рода или рождением детей или построением семьи, я, может быть, скажу то, что многим не понравится, но тем не менее скажу. Это делается, и этому придается такое большое значение, и такое внимание уделяется построению семьи. И возносится это в категорию первой ценности, да, семья превыше всего, а потом все остальное. Это потому что не получается другое. И признаться себе в том, что не получается другое, многие не хотят и не будут, и им будет плохо, если придется признаться, что я лузер, и никому я не нужен, на работе меня не ценят, ничего ценного я не создал, ни в какую борьбу, как вы говорите, не включился, никакие финансовые цели я не достиг, я ничтожество такое. Стандартное, среднестатистическое ничтожество. Это неприятно. Большинству людей это слышать и говорить самому себе это, и слышать это от окружающих неприятно. И тут возникает шанс
Но я рожу себе парочку детей, и у меня будет жена, и у меня будет семья. И я себе вполне что-то сделал. Что-то у меня получилось. Да, у меня не получилось первое, второе, третье, четвертое, но пятое у меня получилось. А если мы еще это и пятое поставим на номер 1, и общество нам в этом поможет, из всех утюгов, из всех телевизоров нам скажут, что для настоящего мужчины семья на первом месте, то вот тебе ответ. Какой же я лузер? У меня 2 детей и жена. Я же справился, смотри, у меня получилось. И эту ценность я буду культивировать всю свою сознательную жизнь. На нее буду опираться, ее буду выпячивать. И вот ваш вопрос, он как раз и показывает, что и вы тоже считаете, что это ценность. Вы ее противопоставляете всем остальным. Вы говорите, что вот выберешь? Эту первую, которая номер 1, которая на самом деле была номер 5, но мы ее выдвинули на первое место. Или остальные, вот 2, 3 или 4. И я вас спрашиваю, почему она стоит на первом месте? Она же, по идее, легко достижимая для любого. Ну, вот у меня во дворе кот живет, у него ухо оторвано. У него много успехов на этом поприще. У него и детей много, и жен у него много, в принципе, и семей он построил довольно много. Он справился. Ну, как будто бы эта функция, она, не очень понятно, почему она стоит на первом месте. Что здесь так сложно? Почему семья – это главное? Почему ее построить – это так считается сложной задачей? Я не вижу в этом. Плюс еще мы понимаем, что эта задача, она решаема не только котом из двора моего, но решаема и очень большим количеством людей. Ну, поскольку мы видим, что люди продолжают жить и размножаться, то, в общем-то, это все получается. Это задача, которая сама собой решается как будто. Даже если вы ее не решите, ее решит кто-то рядом с вами, ее решит много других людей. Она решаемая. А вот задачи остальные, которые вы перечислили, они посложнее. Поэтому из 2 вариантов, которые вы написали, логично, я вам рассказал почему, выбирать все-таки более сложные цели. Если уже, конечно, вы с ними не справились, или я с ними не справился, тогда можно, вот как в начале стрима мне зритель рассказал, что я не справился с этими задачами, то, в общем-то, исходя из его сообщения, я бы для себя уже, сделал вывод, теперь пора, раз я лузер на всех остальных поприщах, то переходим к тому, что, в общем-то, точно получится. Тут-то я уже не подведу, тут я уже не подкачаю, потому как... А может быть, да, вот мне пишут, а может быть... Я так говорю, потому что в плане семьи у него ничего не получается. Может быть и так. Вы же понимаете, мое мнение субъективно. Я вам даю под одним ракурсом, взгляд на философию. У нас же философский стрим. А вы можете посмотреть и под другим, и тоже, возможно, будете правы. Все, на этом я заканчиваю с вами общение. Благодарю всех, кто пришел и дослушал до конца. Спасибо. Поставьте лайки обязательно и подпишитесь. Говорят, что это помогает поднимать активность нашему каналу. Мы за это все боремся, чтобы привлекать новых зрителей, новых слушателей, новых покупателей моих книг. Книга скоро выйдет, она закончена. 2 том Angry Tests, который еще подробнее рассказывает о том, как тестировать и какие способы тестов применять. Я еще по-прежнему примерно неделю буду ожидать от вас заявки на ревью 2 тома. Вы можете стать ревьювером, при этом вы получите возможность повлиять на контент и стать тем, кто дает замечания автору. И я прислушиваюсь к замечаниям. Во-вторых, вы попадете в список благодарностей прямо на титульной странице книги. И в-третьих, вы получите бесплатную книгу в руки после того, как она выйдет. В латехе она не будет, она будет в PDF-ке, вам разослана в PDF-формате, тем, кто будет делать ревью. Дальше вы в PDF-формате делаете замечания, присылаете в обратную сторону. Я примерно месяц-полтора вношу изменения. Это самый интересный процесс для меня, как показывает практика. Потому что меня обычно критикуют очень жестко и беспощадно. Есть такие ревьюверы. И я именно таких ревьюверов и жду. Мне не нужны те, кто меня будет хвалить, а мне нужны те, которые меня будут ругать. Чем агрессивнее вы ругаете, тем лучше в итоге получается материал, тем качественнее будет книга для всех остальных. В телеграм-канале можете найти ссылку на форму, которую заполнить, чтобы стать ревьювером книги. Книга еще раз называется Angry Tests. Жду вас как ревьюверов, а потом жду как читателей
когда она выйдет в продажу. Все, на этом все. Попытаемся закончить стрим правильно. Как вы знаете, у нас это получается через раз. Но попробуем.